Слава нашему Богу. Спасибо левитам. Спасибо левитам. Спасибо Богу за левитов. Да, пастор. Аминь. Приветствую, дорогая церковь. Я вот стоял в зале, смотрел все те же лица. Вы знаете, хорошо, что церковь собирается в такие времена церковь собирается. Да, тяжелые времена, раньше говорили смутные времена, наступили. Я сам, знаете, размышлял, я бы никогда не, даже не представлял, что я буду жить в такое время. Но знаете, с Господом все возможно. И я не просто живу, я служу, я работаю, я двигаюсь дальше. Есть видение, видение, как двигаться дальше в церкви, в Доме Божьем. Это только Господь. Слава Богу. Вы знаете, такой праздник, да? В предвкушении этого праздника Рождество. Константин говорил, это будет 25 числа. Не 6, не 7, не 1, 25. -го. Слава Господу. Иисус народился, да? И на самом деле есть время поразмышлять целый месяц, а то можно и больше об этом. Вообще, что такое что такое Иисус народился. Что такое Иисус родился для тебя? Что такое Иисус родился в этот мир? И что такое Иисус родился в церкви? Знаете, мы с, пас с пастором недавно разговаривали, о чем попроповедовать? Я думаю, что сказать? Он на ну, Рождестве. Ну, я говорю, а что, что именно? Он, ну, возьми пару критериев, два, три, и вот о них поговорим. И я всю неделю размышлял, Составлял этот, эту проповедь, составлял, составлял. Сегодня утром встал, помолился и вот это как пазл, разлетелось все. Я начал дальше складывать, и Бог показал удивительную вещь одну. И я как-то э, начал о ней размышлять, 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 и оказалось, что она настолько объемна, что сегодня я буду говорить всего лишь об, одной, об одном таком, знаете, значении. Значение Христового Рождества для Церкви. Вот хочу сегодня поговорить именно об этом. Вы знаете, мы все читаем, было Ветхий Завет, Рождение Иисуса Христа и Новые. Три периода. До, во время и после. И такое было время да, до рождения Иисуса Христа. Тоже были храмы, тоже люди поклонялись, были какие-то законы. И Бог на это все смотрел. И ему это не нравилось. И поэтому он послал сына своего единородного в этот мир. Я, знаете, представил такую... Сидит отец, сын, Дух Святой. Они изначально сидели, когда еще все создавалось. Помните начало Библии? Был три Бог. И Сын был в это время, когда создавалась вся Вселенная. Он сидел на своем месте. И вы представляете, что 2000 лет назад отец говорит, я не могу на это смотреть. Нам надо туда идти. И я думаю, он такой оборачивается. Говорит, кому нам? Мне? юмором. Шутка, да. Не мой конек. Вы знаете, Иисус пришел на землю. Иисус пошел на землю. О чем, о чем хочу поговорить, это о смирении. Есть такое качество. Даже я не знаю, слово подобрать и качество, и вообще про образ. Это все заложено в Иисусе Христе. Сегодня буду говорить о смирении. О смирении Иисуса Христа. И насколько оно важно. Иисус Христос – это пример. Он показал нам смирение без изъяна. Прочитав Библию, ты не можешь сказать, да вот тут Иисус так не, не так сделал, и тут нету такого. Иисус все совершил без изъяна. То что, то, что Отец Ему заповедал, то, что Отец Ему показывал, Он все совершал. Аминь. Вы помните это рождение Иисуса в плеву и к Нему пришли поклониться, волхвы, как оно правильно, волхвы, волх, да, они, они, это были мудрецы. На самом деле, представьте, дом Израилева наполнен фарисеями, садукеями, еще там тысяча вот этих всяких разных людей, но пришли к ним, написано, что с востока. Пришли мудрецы поклониться Иисусу Христу. Бог спустился на землю. Почему я так начинал? Вот представьте, что сидит Отец, Сын, Дух Святой, и Отец ему говорит, тебе придется, могуществом, там где ангел, вот это все создано, все, тебе придется родиться человеком, маленьким, безневинным, беззащитным человеком. Иисус смирил свое сердце и пришел. Это первое показывает, что в смирении Он пришел к нам на землю. Беззащитный, потому что родители Его прятали, насколько мы читали, то в Египет ушли, потому что Его искали убить. Это Его рождение. В Исаии 9, 9 глава 6 стих. «Ведь младенец родился нам, сын дан нам» будет власть у него на плечах, и он будет назван чудесный советник, могучий Бог, вечный Отец, князь мира. Аминь. Друзья, это Иисус Христос. Вы понимаете, что вот это все, что говорится, чудесный советник, могучий Бог, вечный Отец, князь мира, лежит в хлеву, на сене, в яслах, на сене, Рядом отец, мать, перепуганные. Приходят незнакомые люди, кланяются, дают золото. И это и есть рождение Иисуса Христа. Он в смирении, по чутким руководствам Отца, пришел к нам. Дальше это уже ему было 12 лет. Я буду некоторые такие ключевые моменты из всей проведи рассказывать о них, где я увидел, как Иисус Христос проявлял Свое смирение. И это мы помним в 12-летнем 12 возрасте Луки 2 глава, 48 стиха. И это когда родители его потеряли. Я напомню, кто читал, тот читал, да? И увидев его, удивились. И матерь его сказала ему, Чада, что ты сделал с нами? Вот отец твой, и я с великой скорбью искали тебя. Он сказал ему, зачем было вам искать меня? Или вы не знали, что мне должно быть в том, что принадлежит отцу моему? Я пока оставлю, остановлюсь. Здесь ключевая фраза. Неужели вы не знаете, что мне принадлежит быть в том, что принадлежит Отцу? Он был в храме, он был в церкви. Это Дом Божий. В каждой церкви находится Иисус Христос. Он здесь. И дальше. Но они не поняли сказанных им слов. И он пошел с ним и пришел в Назарет. И был в поневении у них. И матерь его сохраняла все слова сии в сердце своем. Второе ключевое слово был в повиновении. Я хочу немного поговорить об этом, что вообще такое быть в повиновении. Такой думал пример еще быть в Но их мало у меня, каюсь. И такой был пример в моей жизни, такой острый прям, я был в командировке в другом городе, там старший пастор, и мы сидели, что разговаривали, разговаривали. И вот так разговариваешь, разговариваешь, он поворачивается и говорит тебе такое, э, с этого момента ты месяц не общаешься с девушкой, которая тебе нравится. Я почти так и сказал. Друзья мои, это было тяжело. Я не знаю, у каждого, я думаю, есть такие моменты, но у меня, знаете, и я понимал внутри меня, что мне нужно повиноваться. Я всячески начал уже отговорки, там, да Та не, ну давайте чуть-чуть попозже, через полгодика, ну может быть, как-нибудь. Но кто знает, Валерий Анатольевич, там такое не получается, там поворачивается, говорится, в смысле. Не, ну я шучу так, он говорит, месяц, так надо, и все, и ушел проповедовать. Я сидел, я помню свои чувства даже, да я говорю, да нет, все, хватит на этом, там свои какие-то качества. Но знаете, внутри меня что-то, вот я не, я не могу объяснить, что-то сырало и смирилось сердце. Вот знаете, внутренний огонь сначала это, а потом я помню, что погасло, и ну хорошо. Я, правда, тогда помню, что я с Богом я говорю, я не знаю, как я это сделаю. И это я не в, сво... не в моих силах. Но если это правильно, Господь, ты проведешь. И вот моя сидит жена. Я просто человек, значит, провел. Я до сих пор кур... с Спустя полтора года. О, вторая шутка. Но я хочу сказать, знаете, такую вещь. Если тогда, Господь не вмешался в мое сердце, я бы был в другом месте, мне кажется. Я бы был в другом состоянии. Я бы был в других чувствах. Да и вообще непонятно, что было. Но меня Господь провел, и я здесь перед вами сейчас. И вот жена сидит. Вы знаете, у Иисуса там есть еще один стих. И я его дочитаю. Вот это слово повиновение родителя, представьте, в 12 лет уже человек, уже тот человек, который размышляет, он знал, кто он. Может, не до конца узнал, что предстоит еще ему пройти, но он знал, кто он, знал, где его дом, знал, кто такой отец. И написано, был, он был в повиновении у своих родителей. И дальше, Ключевой стих. Иисус же преуспевал в премудрости и в возрасте и в любви у Бога и человека. Вы знаете, за смирение, на смирение, за смирение приходят качества, которые дает тебе только Бог. Эти качества Божьи. Пребывать э, в премудрости, преуспевать во всем это качество Бога. И за смирением он тебе их дает. Аминь. Аминь. Идем дальше. Уже другой возраст. Матфея, 3 глава, 13 стих, с 13 стиха. Это уже был 30-летний возраст. Уже был зрелый возраст, 30 лет. Иисус уже знал, кто он, что он, даже знал, что ему предстоит делать. Но он в очередной раз смиряет свое сердце. Это крещение. Разве ему надо было крещение проходить? Но ну, чтобы совершить написано всякую правду, показать пример. Иисус Христос подходит к Иоанну крестителю и говорит нам: тебе надо мне, нам, мне крестить. Он говорит наоборот вообще-то должно быть. Он говорит, чтобы совершить всякую правду. Давайте прочитаем 13 стих. Когда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Иоанн же удерживал его и говорит, мне надо накреститься от тебя. И ты ли приходишь ко мне? Но Иисус сказал ему в ответ, оставь. Теперь, ибо так надлежат нам исполнить всякую правду. Тогда Иоанн допускает его, и крестившись, Иисус в тот час вышел из воды. И все. Отверзись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божьего, который не сходит, как голубь, и не спускается на Него. И все глаз с неба глаголющие, сей и Сын мой, возлюбленный в Котором мое благоволение. Это второй случай, когда Иисус Христос смирил свое сердце и получил что? Божий дар, он получил Духа Святого. Вы знаете, и дальше, вот вроде все, да, уже и Дух Святой на тебе, уже все хорошо, уже и ты знаешь, кто ты, что ты, но есть от Отца определенный указ, завет. Как правильно даже сказать, что ты должен что-то исполнить. Повеление. И дальше Дух Святой написано, ведет его в пустыню. 40 дней он искушаем. Он искушаем самим сатаной. Иисус проходит это все. Сатана отходит. И идет самый следующий этап смирение это служение людям. О, как тяжело служить людям. Служить людям на самом деле это очень тяжело. Те, кто сталкивается с этим, тот знает об этом. И на самом деле тут смирения очень много нужно. Особенно, когда ты служишь человеку. Да, приведем дома милосердия. Ты его ну чуть ли не купаешь, одеваешь, кормишь, лелеешь, разговариваешь с ними по ночам, пока ему плохо. А он в конце тебе говорит там через полгода, ну ладно, я пошел, Зима закончилась, я пошел на море. И все. И ты сидишь и не человека. И следующего приводит. Да что ж такое думаешь? Но на самом деле Иисус Христос пошел служить своему... Народу по предназначению, смирив свое сердце. Аминь. Вы знаете, на тот момент уже Иисус Христос знал, кто, но Он принял образ раба. Это знаете, я тоже про образ так церкви представил. Ты уже доходишь до какого-то там зрелости уже. И тебе надо служить людям. Идти там на посещение в 8 вечера после рабочего дня. Я помню такие. Я помню свое сердце, я не хотел этого делать. Но что-то побуждало. Идти и делать. Или когда ты приходишь в 9 вечера в четверг на домашку после тяжелого дня, особенно с 6 утра, когда ты целый день работал физически. Но что-то тебя побуждает это делать. Идти на домашку, служить людям, слушать людей. Это что-то и есть то, что живет Иисус Христос, Дух Святой. которого мы все получили. Слава Господу. Вы знаете, Иисус Христос, написано, Он был подобным, ну, человек и Бог, но все искушения Иисус Христос перенес здесь на земле, кроме греха. Как человек Он все. Все переживания, все сострадания. Давайте даже вспоминать, когда умер Лазарь, Иисус плакал. написано, Иисус плакал. Вы представляете, Бог плакал, Бог сострадал. У Бога скорпело сердце. Хотя Он знал, что Он его воскресит. Написано в Евреям 4 главе 15 стих. Наш первосвященник не из тех, кто не может сочувствовать нам в наших слабостях. Он был искушаем во всем, как и мы, за исключением греха. Иисус Христос знает, как нам тяжело. Он это знает. Поэтому мы всяческие испытания эти и проходим. Потому что в свое время Он приходит и помогает нам. И сколько в твоей жизни и моей было таких чудес когда ты уже руки твои опускаются, ты уже ходишь в церковь в 10 лет, молишься за одно и то же, а его нету. На самом деле руки опускаются. Но я хочу тебе сказать, брат, сестра, 10 лет это не предел. Ободрил, да? Но я тебе вам по-другому могу сказать. Может просто сфокусировать свой ракурс чуть-чуть другой, в другую сторону. В другую сторону. Ты не задумывался, что может э, 10 лет оно пойдет тебе во вред. А начни чуть-чуть поверни в другую сторону, левее, правее. Помолись Богу, и Бог тебе скажет, так сделай, убери с себя это, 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 и ты пойдешь дальше. Да, Наташа, аминь. Наташа поняла, о чем я говорю, да? повернула в другую сторону в свое время. Вы знаете, я хочу, знаете, такая тема еще, что я вот размышлял, так, если Иисус все прошел, то, что я прохожу, то Он знает, как мне тяжело. Хотел вторую шутку сказать, но сейчас жена обидится. Как мне тяжело с женой иногда бывает. Хорошая шутка, да? Надо записывать. Ну, мне понравилось. Ой, слава Господу. Но, и на самом деле, вот это смирение наше. Я вижу, даже когда с женой тяжело, я вижу благословение, когда я смиряю свое сердце. Тот, -то, кто меня знает, там э, около пяти лет. Они вообще удивляются. Говорит, ты другой. Да это не я другой. Это я просто позволил Господу работать со своим сердцем. Все. И ключевое слово я позволил. Господь говорил изначально, говорит, да, ну впусти меня, открой свои двери, я войду. Впусти меня. Да не, ну давай я сам как-нибудь. Это хорошо, конечно, но я сам тут. А это не хочу убрать, гордыню не хочу подвинуть. Давай как-то я сам петляну. Но на самом деле я помню эти этапы, когда я сокрушился и сказал, вот я, работай со мной. Было тяжело, было даже непонятно, какие-то вещи происходили со мной. Но по прошествию времени вот так оборачиваешься и смотришь благословение Божье идут за смирение. Вы знаете эти прообразы я вот так накидал, что на самом деле когда в церкви тебе говорят не делай этого, Тебе же не хочет церковь плохого, и она ж не для себя делает, чтобы ты этого не делал. Ну неужели вы думаете, что пастору просто захотелось, чтобы я месяц с ней не общался? Вот просто он сидит и говорит, да, ну, чё, чё, давай месяцок. Это". Нет. Церковь думает о тебе, чтобы вам был, чтобы был плод, чтобы вам было лучше. И на самом деле, когда ты это принимаешь, идет благословение. А сколько людей не приняло, даже за мой короткий срок в церкви, когда, да не, ну я что знаю, и даже смотришь, вроде и за границу выехал, и в Америке вроде. Но по прошествии времени не полгода смотришь, а он прежний образ жизни вернулся. Печально на самом деле. И ты знаешь, что за этим будет смерть. Вы знаете, и последнее есть пример, это когда Иисус Христос пошел на крест. Это такое уже в зрелости. Левиты могут потихоньку выходить. Это в зрелости уже. Это Иисус уже знал все, что совершится. Он уже сделал свое служение здесь, на земле, находясь. И вы помните эту молитву про эту чашу? Он не хотел ее пить, но впрочем говорит, пусть будет воля не моя, но твоя Отец. И выпив ее, совершил в крест, он получил вновь Божью силу, Божью благодать, он воскрес. И он взлетел на свой престол и сел на своем престоле. Вы знаете, эти все прообразы смирения, я в этом всем увидел, что за смирением идут благословения. И не просто какие-то поощрения там, ты сегодня смирил свое сердце, на тебе шоколадку. А действительно Божья сила и Божье благословение. Вы знаете, я выписал еще для себя такое, такую мысль. Каждый человек это личность. Каждый человек индивидуален. И Бог каждому человеку дает выбор. У каждого человека есть свой выбор. И когда мы совершаем правильный выбор, Приходит Божье, Божье благословение. Аминь. Мы получаем награду. Но когда мы не делаем неправильный выбор, приходит суд Божий. Свершается суд Божий. Как же сделать всегда правильный выбор? В этом нам поможет Иисус Христос и Его пример. И это не значит, что сразу Иисус Христос, что мне делать? Он 2000 лет назад, вот здесь все записано, в Новом Завете. Как пройти свой жизненный путь достойно Отца.